Привет и доброе утро. Время 8 часов 9 минут. Чё-то как-то, блин, ветрено и прохладно нафиг. Ну-ка, сколько градусов-то? 12,6. Сегодня ночью прямо, ну так это, вначале жарко было, потом нормально, а под утро что-то вообще холодно, аж вылазить не хотелось. Что-то где-то 5:30, наверное, просыпался, потом в 7 просыпался. О, ну короче, надо костерчик быстрее разжигать. Хорошо, что у меня вчера еще куча дров осталось. То есть я вообще не особо-то и много использовал их. Что сегодня они пригодились. Не надо ходить собирать. Сейчас разогреемся, согреемся хотя бы. Что-то да. Тебе не 20 градусов спать в спальнике. Ну, хотя у меня спальня где-то до плюс 10, плюс 5 где-то так вот. То есть он у меня летний. Нифига не такой, не осенний, не зимний. У меня есть, конечно, осенний, но он такой большой, то есть даже в этом усадочном мешке его, когда ложишь, он много сильно места занимает. А вот летний самое то. Просто потеплее одеваешься и как бы и ничего, нормально будет. Ну а береста это тема. Никакой бумаги не надо. Ну, сейчас разжигаем, готовим. Гречка, кстати, он за вчера, вон сколько ее приготовилось. Ну, опять же, повторюсь, вот этим хороша гречка, то что ее в воде замочил. То есть сейчас я просто разогрею тушенку, туда бухну. Плюс сейчас сделаю дошик. И вот эта гречка у меня, в принципе, до вечера будет. То есть я буду по дороге ехать, и эту гречку еще есть. Сейчас перекушу. Так что вот. Ее варить, в принципе, не надо. Ну, она может быть грязная, да, кто-то ее моет. Ну, я не мою, мне и так нормально. Так, ну что, у нас почти второе готовое. Вода еще кипит. Тушеночка, все, разогрелась. Так, ну и сейчас мы ее прямо сюда. И будет у нас второе. Прямо с жижи все выливаю, чтобы она разогретая сразу была. Вот какой шматок мяса. О! Все, сейчас все мы вот так размешиваем. Во-первых, это и масло добавит, и соли. Круто. О, как все плавает. И на весь день еда у нас будет. Да. Ну, а первое, то есть доширак, еще не готово, пока вода настаивается. Так, и че? Ну-ка. Неплохо. Главное, что уже теплое. То есть разогревать не надо, варить не надо. Чисто на утро поесть. А в дороге уже и холодную гречку можно есть. Тушенка, ничего страшного. Кстати, вчера я тут такое место нашел интересно. Вот. Во. Я так понимаю, это соль. Паутина давно заросла, никого здесь нету. Ну, типа, приходят эти лоси, дикие животные, типа, соль едят, облизывают, что ли. Это, я так знаю, охотники делают. Как это, саланчак или что-то такое называется. В общем, да, вот такая штука. Еще вчера походил вот здесь по полю, так это земляника пошла уже. О, земляника. Ягодка. Вот она. Оба. Сладенькая. Ну, я так понял, она только-только начинает идти.
То есть ее не шибко-то еще и много. Вот ягодка. Когда бывает целые поляны усеяны этой земляничкой. Ну все, я уже покушал, сейчас чаек пью и выдвигаемся. Ну еще надо палатку собрать. Ну и вот, пожалуйста, человеческий свинарник. Кто-то здесь бутылки под пиваса наставлял. Ну вот мы и выехали. Что-то я решил ехать в Термухи, потому что что-то в лесу было реально прохладно. А на солнце сейчас вроде ничего стало, пригревает. Ну посмотрим, недолго снять, если что. Время 10:08. Какая-то дымка. Вот если даже видно. Ну и запах гари что-то появился. Вроде вчера такого ничего не было. Походу где-то пожарчик горит. Так, ну что, у нас, кстати, я посмотрел по карте, впереди большой город, это Богданович. Мы его сегодня заедем. Ну, может, в магазин заеду что-нибудь купить. Я понял, что мне вчера надо было. Мне надо было вчера бананы. Потому что бананы столько энергии дают. Так что да, скорее всего, в Богдановиче заедем. Здесь еще воды пополним и бананчиков возьмем. Ну все, путь. Кстати, в том году я вот проезжал, видел вот эти шарики на линии ЛЭП. И не знал, для чего они. А нынче да я уже понял, для чего. Это, короче, авиационные маяки. Тут вон дорога какая ровная. Туда ровная. Туда. Это в случае чего, если какой-нибудь легкомоторный самолет, да, любая авиационная техника захочет сюда, ну, это, приземлиться, то вот эти маяки будут ей сигнализировать, что здесь идут провода. Вот такая ЛЭП. Здесь, видать, санитарную чистку проводили. И вон сколько дров. А что считают? Прочистили, лес чуть-чуть от трассы отодвинули. Вон сколько дровишек зато. Ну вот, собственно, вот он, Богдановический район. Но не сам город еще.
Город да подальше будет. Там сейчас еще у нас по пути всякие деревушки будут. Вот такой вот он. Стелла у них. Ну, я так понял, Богданович это районный центр, да. Поля-то какие, ох! Аж горизонта не видать. Красота. Кстати, зимка вроде прошла, уже не так воняет. Там вот выезжал, пипец, вонища такая была. О, а здесь картофан садят. Вот откуда картошечка доберется в наших магазинах. И да, кстати, сегодня ветер прямо в лицо. Если вчера как-то в спину да в бок дуло, а сегодня ну вот прямо в лицо, он по траве видно. Пока еду кое-как, вот, со скоростью 15 км в час. Ну что, поедем, а что остается? Ветер он такой. Может и дуть в спину, а может и в лицо. Это такое. Ему не прикажешь, как хочет, так и дует. Время пришло испытать мою солнечную панельку. Вот у меня вот такая панелька трехсекционная. О, лампочка горит. Вот такая. За вчера у меня Powerbank сколько? 2 деления ушло. Ну, короче, наполовину он разрядился. У меня этот на 10 тысяч. Вот и посмотрим, за сколько он зарядится. Так что вот, испытания идут полным ходом. Дело снаряжения, скажем так. Powerbank можно вот сюда же, под нее положить. Провод длинный, хватает. А да, еще решил кроссовки одеть. Попробовать. Ну а что-то сейчас все равно утро, ну как-то прохладненько еще. Но я уже чувствую, в кроссовках начинается тепло. А то еду, ветер дует прямо, как-то ноги продувает, что неохота, чтобы ноги домерзли. У нас тут 73 километр. Ну все, едем дальше. Проверим, за сколько она зарядится. Надо еще время посмотреть. Так, время 11 часов. Ну, я думаю, за часа, за полтора, за два он, наверное, зарядится. Потому что я дома испытывал, она реально заряжает как от этого, от розетки. Вот эта штука похожа чем-то на миноискатель. Так он ездит, землю выравнивает. А у нас тут река Грязнушка. Название, конечно, наверное, говорит само за себя. Тут не река, такое болото. Хотя вода вроде прозрачная. Там прямо все в тине. Но если есть река Грязнушка, значит есть река Чистушка. А слово чисто. У нас была Грязнушка, а тут Грязновская. И красный маяк налево. Ну, как обычно. Какое название деревни, такое название реки. Ничего удивительного. Вот тут какие мажорчики. УМР 888 на Лексусах. О, кстати, надо мусор выкинуть. А то приезжал одну прошлую остановку, мусорки не было. А я вот так вот сейчас еду и понимаю, термоодежда — это такая вещь. Вот я сейчас в этой термухе, как бы в ней не холодно, не жарко. Да плюс она еще вон с длинными рукавами, ну, от солнца защищает. Ну так что это термуха вещь, оказывается. Мне все равно кажется, если будет жара где-то под градусов 35-40, в термухе будет жарко. Ну, до жары надо еще дожить и доехать. У нас тут все санитарные вырубки. Там видел, это машина газелька стояла. Ну такие, это он, короткие дрова грузили себе чуваки. Вот с этой стороны их вон сколько. Может, дорогу будут расширять? Что они так это рубают, интересно? Или это по правилам такое расстояние до леса должно быть? Ну да, скорее всего, пожарная безопасность.
ради этого делают так. Бараба. Чуть ли не Санта-Барбара. Вот такое Бараба. Туда он. А, тренога стоит. Шпионят. А хотя я что-то знака не видел, что тут снимают. По правилам должен быть знак стоять. Типа видеокамера фотографирует. Либо просто не заметил. А тут он тоже что-то сажают. Вернее, посадили. Ну, видимо, еще не взошло. Ну, прямо красиво так. Ровненькие ряды. Вот что техника делает. А все знаки позакрывали. Правильно. Меньше знаков, проще ездить. А то понаставили, тут понаставили. Через каждые 5 метров. А мы тут к Белейке подъехали. Ну и чё? Даже есть что-то? Ну, как, соответственно, и название поселка тоже. Белейка. Вот такая стоянка. Айденго какое-то кафе. О, остановочка. Можно посидеть, отдохнуть. Я 20-очку намотал уже. Ну, я вот стараюсь каждые 20 километров так останавливаться, отдыхать. По чуть-чуть, понемножечку. О, тоже мусорка есть, отлично. Ветер просто сдувает. Едешь как в стену. Особенно когда навстречу фуры летят, там просто велик виляет в разные стороны. Успевай, маневрируй. Держи его. Да, сегодня с ветром мне что-то не повезло. Но какое название красивой реки? Соловьюшка. Вот только реки-то и нету. Вот что везет. Дом. Или банька. Не, это скорее всего это ларек какой-то продуктовый типа будет. Ну вот, собственно, мы до Богдановича доехали. Вот сегодня вот эти ребята меня обгоняли. Большие грузы. Габаритные грузы. Вообще молодцы. Профессионально объезжали. Никто даже не попикал. А то некоторые пикают, ну, которые не уверены, что меня объедут. Мы их догнали. Вот еще один. Ну, их штук 5 проехал. Вот такие большие. А что это за пробка такая? А вот он и Сухой Лог. Налево будет. Ого, здесь пробище. Да там еще и подъемчик такой. Что, вот он и сам Богданович. Приветствую. Очень понятно, тут ремонт дороги идет, и вон что оно. За моей спиной светофор, и вот эта вся пробка из-за этого светофора. Ну, кстати, колонка, надо воды набрать. Здравствуйте, здесь вода хорошая, да? Да, конечно, Богданович меня порадовал.
с водичкой, потому что прямо на въезде колоночка, и это круто. Все, я думаю, пора уже раздеваться, реально уже жарко. По солнцу я посмотрел, что-то где-то 33 градуса. Лето начинается. Не, вернее продолжается. Так, ну все, водички набрали. Немного подразделись. Ну то реально уже припекает. Все-таки как-никак уже это полдень. Жара нагнетает, это хорошо. Ну все, едем. Теперь у нас осталось... Ох, дорога такая. Найти магазин. Купить бананов. Ну что-нибудь еще может. Ну, колонка, ну, прямо вообще порадовала. То есть, люблю, когда колоночка, ну, при въезде в город. То есть, это круто. Никакие магазины не надо заезжать, разливать. Но я тогда планирую, в крайнем случае, если колонок нету, покупать 5-литровую канистру и это разливать. У меня как раз 4 литра на перьях и литрушка, ну, почти литрушка на раме висит. Как раз 5-литрушка сразу же разольется вся по бутылкам. А тут мы бесплатно набрали Богдановичи. Так, это что он там за флаги? Походу дела магазин. Да ладно, еще и магазин прямо здесь. Пятерочка. Так, надо заехать. Все, заезжаем. Тут как раз никого нету. А вот так прямо можно. Так, ну вот, короче, мы набрали. Пивасик безалкогольный, ну потому что жарко. Алкоголь-то я не пью. Помидорки, огурцы, сегодня салатик сделаем и бананы. То есть я обычно выбираю вот именно такие, чтобы они уже стали чернеть, они самые сладкие, типа. И на всякий случай, чтобы лишний раз не заезжать, взял такую тушенку, попробуем. Куруганский мясокомбинат. Ну все, грузимся и выезжаем. Ну вот у нас тут пикник у обочины. Сейчас зарядимся этими бананчиками и погоним. Что-то я посмотрел, Богданович, он по карте, да, такой, что и большой. Мы прямо по трассе сейчас проедем его весь. Я тут конкретно разошелся, все, достал гречку, пора кушать. Ну и время как раз уже первый час, обед. Сейчас гречку поедим с пивасиком, потом бананы доедим. И зарядимся на полный день. И продуктивно сегодня, наверное, покрутим. Так, ну все, вон там трасса. Выезжаем на трассу. И я люблю Богданович. Такая. Да, получается, федеральная трасса прямо через город проходит. Ни объездной, ничего нету. Магниты он. Такой маленький миниатюрный город, автостанция он. Велосипеды. Я так понял, веломагазин. О, на любой цвет и вкус. Только плати. Ну вот мы и покидаем Богданович. И что такой город? Маленький, культурный. А вот я сидел, да кушал когда. Там все ходят, здороваются. Ну, между собой. Ну, видать, город маленький, все друг друга знают. Здравствуйте, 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 здравствуйте. Да, у нас такого нету. Вот это я понимаю, железобетонные знаки. Да, такой ураган выдержит. О, в такой трубе да и заночевать можно. Вот такая большая.
А здесь не хуже дорога, чем на асфальте. Ну, каток проехал, так ровная дорога. Ехать можно. Решил посюда проехать, чтобы не мешаться фурам. А то уж сильно больно прижимают они. Да, вот я балбес. Куда я заехал? Надо было там через ограждение переезжать. Сейчас как мне тут подниматься-то? Ё-моё. Ну ладно, что-нибудь придумаем. В любом случае, назад я не собираюсь возвращаться. Блин, когда фура проезжает, у меня вот эта панелька просто складывается туда. Ну и вот что я решил сделать. Это должно помочь. Веревочка пригодилась. Ладно, вылез отсюда. Ну, было не так уж и легко, но я справился. Все, гоним дальше. У нас, кстати, далее будет вроде Камышлов, если я не ошибаюсь. Ну, тоже большой городок такой. Елинская, Волково. Такое опасненькое название-то. Видать, не зря такое название дали. Значит, там волки были. Или есть. По большей части, да, вот эти все названия, да, наверное, еще со времен Древней Руси были даны. Когда и дичь была, живность была. А сейчас что он? Возле трассы кто там может быть? Всякие лисы, косули бегают. Ну, я не думаю, что прямо медведи будут ходить или волки. Ну, где-нибудь там, вообще в глуши, там может быть. Где-нибудь на Дальнем Востоке. Ну, все, едем. У нас там тягунчик нарисовался такой. Радио Реал FM 103.4. Ну все, у нас тут Камышловский район начинается. Ну, сам-то город я, наверное, не буду заезжать. Я по карте смотрел, есть объездная дорога. Так что мы по ней и проедем. У меня все есть, ничего не надо. Еда, вода, все имеется. А вот откуда камень у нас на дорогах и на обочинах. Вот такие махины, а. Туман. Где туман? Я не вижу, что был туман. Это что-то с чем-то. Вон тягун какой сзади. Я просто еду на самой легкой скорости, 8 км в час. Еще и ветер дует. Ха! Ну, короче, сегодня день ветра. Ох, надо быстрее искать остановочку где-нибудь отдыхать. Что-то я уже запарился эту гору ползти. Ну, вроде остановки уже давненько не были. Должна уже скоро появиться. Ну, блин, если не будет, я, не знаю, на пне посижу где-нибудь, на камне. Надо уже отдыхать реально. Такой тягун еще и против ветра. Так, ну вот трасса проходит. А тут своротка на Володино. Вон деревушка виднеется. Короче, остановки таки нету. Я еду и еду, я уже заколебался. А тут он увидел, камушки лежат. Пойдем на камушках посидим, отдохнем. А велик пускай тут прямо стоит. Надеюсь, только ветром его не сдует. Ну, отсюда еще можно в Екатеринбург вернуться. 250 метров разворот. 350 метров на Камышлов своротка. Ну, нам на Тюмень. А на
что, в Камышлов как-нибудь в другой раз заскочим. Как бы если бы надо было в магазин, я бы по-любому бы заехал. Там уже домики, видать. Это, видать, может, дачные поселки какие-то, Камышлова. Железная дорога. Река Пышма. Или Пышма. Ну, речка-то вроде большая должна быть. Да, вон она. О, тут даже можно было бы и искупаться. Но мы Пышму будем проезжать, город такой. Вот, видать, из-за города ее и назвали так. Вот какая широкая. Было бы потеплее, так я бы, может, даже и искупался бы, остановился. А так что-то как-то и нормально, и не сильно-то и потеешь в такой холод-то. Ну, не холод, просто ветер. Ветер обдувает, и тебе не холодно. Это как на компьютере кулеры работают, обдувает железо. Ему не жарко, и мне также не жарко. И, в принципе, даже и не потеешь. А у нас тут течет река Мостовка под мостом. И скользкая дорога 300 метров. И что, вот эта река? Это ручеек какой-то? Да. С товарником почти на уровне едем. Даже побыстрее его. По флажку видно, куда ветер дует. Дует он прямо оттуда, куда я еду. Что-то я вот столько еду. И этого, как его, остановок вообще нету. Вот там, где я останавливался возле дороги, где на камушках сидел, так все, вот сколько я уже проехал, не знаю, километров 20 может, ни одной остановки нет. Что за бред? Можно сказать, я за те 2 часа, что еду, первый раз присел. Ну, не считаю, конечно, велосипеда. Вот тут такая кафешка. Короче, не удержался, взял макарошек с котлетой, с майонезом и с хлебом. Что-то 160 рублей, в принципе, не так уж и дорого. Чисто так, перекусончик, чтобы докатить до места нашего ночлега. Там-то, конечно, уже нормально поедем. Ну все, кушаю и выдвигаюсь. Кстати, он уже Камышлов направо, то есть, получается, по объездной я почти весь Камышлов уже проехал. Он и Тюмень прямо будет. О, там деревуха, Бутырки! Какая деревня. Вот такой тут мост. Можно прямо туда, к Бутырке, добраться. Ну, под вечер что-то вроде стих даже ветер немного. Но все равно еще колышется, вон листва видно. Короче, ну что сказать, когда ветер дует тебе в лицо, силы очень много тратится прямо. У меня сегодня средуха, ну вообще никакая, наверное, километров 15. Просто тяжковато, конечно. Против ветра ехать, силы уходит в 2 раза больше. Вот так вот.
Зато ноги быстрее привыкнут. Вот это просторы! Красотень! Вот мы и полностью проехали Камышлов. Вот эта трасса идет из Камышлова. А у нас уже 86 километров. Ну, не знаю, попробую соточку добить. Но если будет перспективное местечко, то я, наверное, остановлюсь уже. Потому что сегодня прямо что-то я подустал с этим ветром. Да, ветер это нехорошо, когда он дует тебе в лицо. Пышма, 28 километров осталось. Ну, до Пышмы да мы завтра доедем, скорее всего. Сегодня да уже нет смысла туда рваться. Тугылым. Тюмень 188. Да, перед Пышмой, получается, мы где-нибудь заночуем. А завтра уже днем, либо с утра уже в Пышме покатаемся. Этот я город не знаю, я там не был ни разу. Мне интересно посмотреть. О, какие травы красивые, желтенькие. У нас тут речка. Ольховка. Что, будешь течь нынче? Ну, что-то там совсем какой-то ручеек течет. А вот мы и въезжаем в Пышминский район. У нас уже 95 километров. Ну, я за соточку сделал. То есть, ой, за соточку, за 90 как и хотел, по сути. Все, ищем место. Перспективное первое же место, я останавливаюсь. Тут, конечно, есть вот эта лесопосадка, а там поле. Но что-то очень сильный ветер, то есть, мне кажется, эта лесопосадка не будет спасать. Но если я другого леса не найду, то придется вот тут спать. Проедем еще сколько-нибудь. А тут как по заказу и лес пошел. Видимо, вселенная меня услышала. О, какой лесок. Вон там проходит трасса, вот куда я забурился. Ну, где-нибудь вон там, наверное, место свое найдем. Там как раз береза поваленная лежит. И, в общем, до соточки совсем чуть-чуть не хватило. Почти сотка. Километр 800 не хватило. Палатка готова. Еда подготовлена. Костер тоже почти подготовлен. Осталось разжечь его. Ну, погнали. Сейчас оно махом разгорится. Дрова сухущие. О, комарье залетало. Вчера его не было. Здесь, видимо, то, что это. Берез много. Костерчик разгорелся. Вот наша тушеночка сегодня будет. С бич-пакетом. Все, можно воду заливать. О, разгорелся костерчик. Давай, иди грейся. Так, вода кипит, потом сразу же будем кофе заливать. Блин, удобно, конечно, вот это кофе 3 в одном. Блин, оно стоит 15 рублей.
А большая банка, ну, конечно, она окупится, банка большая, легко. И там зато надо сахар ложить, кофе ложить, размешать это все. Что-то вообще один жир. Ну ладно, тушняк чуть попозже положим. Вместе с дошиками его будем кушать. А потом с печеньками. Кстати, прикольно вот эти печеньки. Вчера их ел, овсяное печенье. Классика. Хватайка называется. Так, кстати, что, давайте посмотрим за сегодня результат, сколько проехали. Ну, сегодня вообще тяжелый день был такой. 98:35. 6 часов 39 минут ехал. Вчера я меньше ехал. Проехал столько же. Вот средняя, вот 14:76. Ну просто жесть. Максимальная. Так, время 8:21, а температура уже 15 градусов. А по высоте, ну была высота, ну 357. Примерно как вчера высота. Но вчера хотя бы ветер в спину до боковой был, а сегодня такая же высота, еще и ветер все в лицо. Весь день ветер в лицо. Ну, это что-то с чем. Ну ладно, кушать готовлю. Может чуть попозже еще в эфир выйду. Да, еще тут это место прикольно, что тут связь 4G ловит. Сегодня можно с интернетом тут посидеть. Так что в ютубчике посидим, позалипаем. Как раз время у нас позволяет. Солнце еще не село, он светит. А завтра оно, кстати, вон оттуда будет светить. И прямо будет это тепло. И можно будет уже прямо с самого утра солнечную панельку поставить на зарядку. Кстати, солнечная панелька зарядила полностью Powerbank. Ну, грубо говоря, я его на 5000 мАч израсходовал. И ну, насколько она и зарядила на 5000. Я, правда, не смотрел, когда она перестала заряжать. Потому что я уже, ну, когда уже сюда приехал, смотрю, она уже просто не заряжается. Потому что полная зарядка. Ну все, кушать готовим. Да, кстати, надо уже на завтра гречку приготовить. Все вытираем вот так вот. Тут все равно жир остается. Ну, ладно, что, хотя бы сколько-то уберем. Жирок вот этот. Ну, вот так вот, более-менее. Такс, гречечка, иди сюда. Вчера я что-то маловато как-то ее насыпал. Она не полная заварилась. Что-то я забыл мерку. Короче, в этот раз, ну да, вот столько насыпем. Тебе, наверное, еще чуть побольше можно. То есть я гречку съел в обед всю, что была. Вот так вот, да? Пойдет. Блин, тут тоже воды мало. Тут мало. Ну вот, грубо говоря, я уже вот готовлю, все, литр ушел. Ну ладно, у меня еще 3 литра. С водой как бы проблем нету. Система работает, 4 литра и литр в запасе. А этими бы с полторашками, с двушками я бы уже упарился. Они постоянно дырявятся, протекают. Короче, одно мучение с ними. Вот так вот примерно. Так. Ну и соли так примерно накидываю. Все на глаз. Так, ну все. Надо сейчас за костром следить, хорош трындеть.